Пане Олеже, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олеже. Власне, за всі ці трагедії покарання понесли фактично караульні. Ніхто з військових високих рангів не був притягнутий до відповідальності. У випадку з вибухами у складах Балакліївці, хто повинен понести відповідальність за це зараз, коли країна перебуває у стані війни. Ну, судя по тому, что не остыли еще головешки в Сватово, то я думаю, что начальник генерального штаба уже должен давать показания в Генеральной прокуратуре. Это как минимум. А министр обороны должен быть в отставке. Вопрос того, что оборудование и порядок охраны и обороны этих складов абсолютно не изменился. Тем более, если главный военный прокурор говорит, что основная версия это беспилотник а в Сватово тоже был беспилотник, то фактически это служебная халатность начальника генерального штаба. Тобто, фактично, маючи точно таку такий самий сценарій вище військове керівництво не вжило жодних заходів для забезпечення безпеки цих військових слідів настільки близько до лінії фронту. Ну кромі бумажних міроприятів, зараз, якщо ви дадите офіційний запрос Міністерства оборони, вам відповідають, що були змінені інструкції, віддані розпорядження, написані телеграми, проведені заняття. Ну караульник ходив 2 кілометри периметр там поста, один. І від точки зв'язку до точки зв'язку. так і так і ходять до сих пор. Пане Олеже, На вашу думку, що потрібно було зробити, щоб не допустити цієї трагедії? Ну, надо было полностью поменять систему охраны складов. Начать, допустим, с того, что принять наконец-то закон о военной службе правопорядка, придать им статусность и передать им, допустим, под охрану вот такие вот склады. Независимая охрана, которая головой отвечает за этот склад. Второе, сделать техническое оснащение в плане, допустим, я имею в виду не только оборудование там, контрольно-следовой полосы, колючего проволочного заграждения, электрического заграждения с импульсными токами, камеры с автоматической фокусировкой и датчиками движения, радионаблюдения и пулеметные гнезды с системами автоматического отстрела по имеющейся цели. Ну, если мы так. Вот я вам приведу пример. Израиль. 70 лет страна находится в состоянии войны. 70 лет. Вы слышали хоть раз, чтобы в Израиле взорвался склад боеприпасов? А вы видели, какие у них вышки на вот этой знаменитом проекте «Дорожная карта» «Стена», которую они построили? Где солдаты сидят, как за пультом управления электронного устройства, понимаете? Они караульные, пешком ходят. Ввести подразделение кинологической службы, которое с собаками будет патрулировать не только сами посты, но и периметр. Понятно, но очевидно, что все эти заходы, о которых вы говорите, они достаточно дорогие. Ну так, подождите, если мы хотим защищаться. Дело в том, что вы не забывайте, что Украина это был второй эшелон обороны Советского Союза. И на территории нашей страны осталось э, вот таких вот складов э, очень много. Я не буду называть цифру, но их очень много, поверьте. Здесь лежали боеприпасы на двухмиллионную группировку, которая должна была развернуться в случае нападения НАТО. Плюс я добавлю, в период с 1991 по 1994 год тысячи тонн боеприпасов были сброшены, которые здесь, в Украине, на наших складах, которые вывозились из групп войск, особенно из западной группы войск, из, из северной, южной, центральной. Это все осело здесь. И вот Новобогдановка, там был яркий пример, когда штабеля с боеприпасами, с ящиками, были просто в чистом поле. На жердях их складывали, обносили колючей проволокой, пускали часового и включали это в комплекс объектов. Благо, была выполнена обваловка, так за счет этого снаряда разлетались вверх. То же самое и здесь сейчас. Поэтому это должно быть не просто желание там, военных защитить склады, это их обязанность. Начнем с этого. Это должна была быть государственная программа, и все время реформирования вооруженных сил каждый последующий министр обороны занимался вопросами утилизации этих боеприпасов. И это всегда был очень острый момент. Были и технологии разработаны, причем безопасные, там, выпаривание взрывчатых веществ и снарядов, утилизации пороха и так далее и тому подобное. Но обычно заканчивалось тем, что фирмы, которые этим занимались, выигрывая тендеры в Министерстве обороны, изымали из, из ящиков дорогостоящие металлы, типа латунь, гильзы, Стальные гильзы там от танковых выстрелов, они а высоколигированная сталь, тоже дорогая. Ну а потом, как было в Новобогдановке, солдат покурил, перематывая портянку, бросил окурок и три месяца страна сотрясалась от взрывов. Тобто, на вашу думку, посилення охорони, про яку сьогодні вже заявив міністр оборони, що на всіх цих садах потрібно посилити охорону, цього недостатньо? Потрібно цілий комплекс заходів вживати? Так, це ціла програма, але в принципі в масштабах вооруженних сил при нинішньому бюджеті, я думаю, що вполне можна було знайти средства для того, щоб хоча б змінити систему охорони. Не вот эти караульные, которые там сегодня через день на ремень, сутки отстоял, на следующий день опять, опять за сегодня сменился, завтра заступает. Хотя бы поменять вот эту вот систему охраны, хотя бы там какие-то секреты, сигнальные мины, хотя бы радионаблюдение. Камеры же закупают, ну, охраняют же у нас. Смотрите, в генеральном штабе камер висит на каждом коридоре, на каждом углу по две, по три штуки. Ну, почему? Что важнее? Внутренние там, я понимаю, есть секретные объекты в генштабе, охраняйте их, ставьте сигнализацию. Но это же боеприпасы, тем более Сватова, понимаете? Вот если бы не было Сватова, еще можно было бы о чем-то разговаривать. Но не прошел год, І ми наступаємо на ті ж граблі. Тут я вважаю, що тут взагалі не должно бути ніяких розговорів, тут довше бути жстачайше наказання. Начинає ще раз повторюю з начальника генерального штаба. Пане ж яким чином боротися власне з цими новітніми способами диверсії, про які ми сьогодні говоримо, що це були безпілотники. І якщо можна, ми власне намагалися попереднього гостя з'ясувати, яким чином безпілотником можна здетонувати вибухи боєприпасів. Ну, вы знаете, вопрос очень сложный технологически. Если мы говорим о беспилотниках 4-5 поколения, а это вооруженные силы Израиля и Соединенных Штатов, вот Израиль сейчас эффективно применяет свои беспилотники для борьбы с системами ПВО Сирии. Допустим, но так это большие беспилотники, которые летают там, на 500, на 1000 километров. Маленькие, небольшие беспилотники максимальная дальность на сегодняшний день там, ну, 50, ну, 70, до 100 километров, не больше. И принести такой груз, который бы сдетонировал большое количество боеприпасов, это фактически нереально. По идее, вот на сегодняшний день, там, допустим, если, как говорили, там, если брать квадрокоптер, то это должно было быть где-то ну, максимум в 10 километрах от склада развертывания, цепляния этой минно-взрывного устройства. Причем оно должно было быть либо ударно, ну, ударного вряд ли типа, потому что высота сброса очень маленькая для того, чтобы его не обнаружили. Значит, оно должно было быть дистанционно. Управляемое. То есть его сбросили и в какой-то момент там подали сигнал по радио, оно взорвалось. Поэтому я ну, как бы в версию беспилотника и в версию вообще диверсантов я верю с большим трудом. С очень большим. Потому что 130 километров удаления от государственной границы Украины, там более-менее граница еще хоть как-то патрулируется. Очень большое удаление от зоны антитеррористической операции. Тут, кстати, тоже много вопросов. Я Допустим, Какая ваша версия? Туди? Моя версия – это халатность либо умышленный поджог в плане заметания следов. Дело в том, что каждый склад получает равномерную разнарядку на выдачу боеприпасов для ведения боевых действий или обеспечения учебного процесса. И, очевидно, когда партия боеприпасов подошла к той, которая была уже украдена еще давно, возникла необходимость заметание следов. Самое лучшее – это пожар, который уничтожает все. Поэтому моя, моя, лично моя версия – это либо халатность, либо это умышленный поджог, но со стороны должностных лиц, которые знали, что там эти боеприпасы либо разукомплектованы, а сейчас объяснить, что там, допустим, тысяча тонн боеприпасов находится без гильз там, или без взрывателей, где драгметаллы или еще без чего-то. То есть это фактически хищение. Вот. в этом случае пожар ідеальна версія. Які власне перші кроки для забезпечення подібного роду об'єктів, яких ви кажете по, по Україні, досить багато? А, беручи до уваги всі реалії, повинна вжити держава от завтра. Ну, я считаю, что здесь должно быть завтра, допустим, это должно быть заседание как минимум РНБО, СНБО, Совета Безопасности. Почему? Потому что здесь отвечает и национальная полиция, и служба безопасности Украины. И, в принципе, это силовой блок, это прерогатива президента. Поэтому, так, во-первых, должна быть налажена в национальной полиции сеть информаторов, проживающих вокруг таких объектов. СБУ должно вести контртеррористическую деятельность в плане агентурной Агентурной разведки и агентурного наблюдения. Ну а Министерство обороны это вплоть до того, что, еще раз повторюсь, выставление сигнальных мин, выставление секретов, опять же, введение кинологических подразделений для патрулирования местности с собаками и смена системы самой охраны этих объектов. Зрозуміло, дійсно, досить великі і складні завдання перед державою, але також вони досить важливі. Пане Олеже, дякуємо вам за те, що знайшли можливість до нас завітати. Нагадаю, нашим глядачам, з нами в студії був військовий експерт Олег Жданов.